сами то и дело опрокидывались. Отчаяние овладело им. Жадрина он достиг лишь тогда, когда пропели петухи, и уже рассвело. Церковь была заперта, и Владимир поехал на двор к священнику. Какое же известие ожидало его? Владимир узнал, что как будто уже побывал здесь. И когда его свидетели увидели сквозь метель тройку, то закричали: «Сюда! Сюда!» А он якобы велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ты замешкался?» — сказал ему один из свидетелей. «Невеста в обмороке. Мы готовы были ехать назад. Выходи же скорее!» Он молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, слабо освещенную 2 или 3 свечами. Марья Гавриловна сидела на лавочке в темном углу церкви. Старый священник подошел к нему с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, начинайте, батюшка», — отвечал он рассеянно. Девушку подняли. Священник торопился. Остальные поддерживали невесту и заняты были только ею. Их обвенчали и сказали: «Поцелуйтесь». Марья Гавриловна только в ту минуту обратила к нему бледное лицо свое и вскрикнула: «Ай, не он, не он!» и упала без памяти. После чего законный муж ее безо всякого препятствия вышел из церкви, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!». Конечно, то был не Владимир. Не Владимир.